І зараз якраз у нас у студії Андрій Ревуцький, боєць батальйону «Айдар». Власне, це ви побачили на відео, я так розумію, своїх да, були ми знайомі товариші. Що ви думаєте про все це? Ну, як ми бачимо, війна з України сейчас іде не тільки на фронті. Да, це війна, бойові дії не тільки снарядами і патронами, це ще інформаційна війна. И то, что происходит сейчас под администрацией президента, я полагаю, это одна из частей этой информационной войны. То есть ну, я сомневаюсь, что одновременно в двух городах, и в Киеве, и в Харькове спонтанно бойцы Насгвардии решили выйти и высказать свое какое-то мнение, попросить себе демобилизации. То есть это ну, плохо и аморально, как сам факт, да, потому что действительно боевые действия не заканчиваются, сейчас многие продолжают воевать на фронте. И тут они устали и, и они решили отдохнуть. Вот. Ну и спланировались эта акции и возможная причастность ее к назначению нового министра обороны тоже наводит на определенное размышление. То что все это не просто так. То есть это не выглядит для вас как просто такие вот массовый, действительно, протест с боку военнослужащих? Совершенно нет. Це тобто... не спонтанний бунт, опять же, хоча б то, що це одновременно, придають і в Києві, і в Харкові спланованості та голосованості ми знаємо, що завтра буде кандидатура Степана Полторака виноситися на голосування Верховну Раду. Принаймні, наразі так заплановано, і президент Порошенко просив її підтримати. Як ви вважаєте, чи ці події якось змінять плани завтрашніх призначень важливих? ну сами по себе эти события вряд ли могут так сильно повлиять, да, потому что, ну, митинг возмущения, а другое дело, если есть какие-то другие более глубокие игры, какие-то депутатские группы, влияние каких-то фракций, вот что-то такое более фундаментальное, да, какое-то противодействие этому назначению, которое может воспользоваться этим примером, значит, вот видите, и народ тоже против, как бы вот все плохо и так далее. То есть сам по себе это массовое мероприятие не может быть достаточным поводом для отмены назначения. Скорее да, сейчас пребывает батальон «Айдар»? Батальон «Айдар» сейчас пребывает там, где и зажды, в Луганской области. Вот, несет службу. Извините, сбился на украинский язык. да, я немножко разрушу образ радикального ультранационалиста, наемника и так далее. Буду говорить на русском языке, там родной язык все-таки. Розуміло, то есть находится на сходе и продолжает нести да. боевую Насправді одна з причин, чому ми запросили власне Андрія Ревуцького, ті події, які сталися от на вихідних перед вихідними. Та це сталося. Коли Айдар виконував та трансляція продовжується, будемо переключатися. Коли Айдар виконував, як це правильно назвати, транспортував заступника міністра охорони Луганської народної республіки та ЛНР сюди, в Київ і Бійці Айдару були затримані міліцією, і зараз порушена кримінальна справа за фактом викрадення людини. Правильно все да, да. А громадське телебачення висвітлювало цю тему. Наш мій колега Богдан Кутєпов робив сюжет, спілкувався з вами. Ви були, я знаю, ви везли цю людину в процесі і зараз. Ви підозрювані у кримінальній справі? Да. Розкажіть, да. будь ласка, вашу версію подій, як все відбувалося? Нагадаємо нашим глядачам, що було, як і. Ну, я рассказывал это уже неоднократно. Сейчас постараюсь коротко крупными мазками эту историю напомнить. 2 октября в разведку батальона «Айдар» поступила оперативная информация, что человек, который подозревается в том, что он являлся замминистром здравоохранения Луганской Народной Республики, вот, поддерживал сепаратистов. До этого был известен как крупный коррупционер в области здравоохранения Луганской области будет в городе Северодонецке в конкретное место и в конкретное время. Была в это место направлена разведгруппа, которая пригласила его побеседовать и ответить на несколько вопросов. Угу. По пути в штаб батальона этот человек, в принципе, свободно общался, он не был задержан, скажем так, в милицейском понимании этого слова. Да? То есть там не было ни наручников, ни масок, ничего такого. Вот. По пути он, в принципе, свободно общался со знакомым по телефону, говорил, где он. Прибыв в город счастье, он услышал небольшой обстрел, который там бывает регулярно. Вот. По его словам, это полностью изменило его отношение к жизни. Ну, в принципе, близкие разрывы мин этому способствуют. Он раскаялся и решил начать новую жизнь. В частности, с того, что рассказать подробности старые. То есть он рассказал несколько интересных вещей и о коррупции в здравоохранении, вот, о своих нынешних связях. Вот, Також сказав, що у него в Києві на квартире есть квартирі є якісь матеріали, які вот, прольют ще більше света. Предложил за ними з'їздити і ви почали їхати. Зараз трошки перервемося, говоримо про історію, коли з зони АТО етапували в Київ Павла та? Да? той, який заступник міністра оборони ЛНР. Ну, Не, во-первых, не, не обороны, а охороны здоровья. Охороны здоровья, это да, да, это еще не доказано, не будем как бы, заранее возводить напрасленную на человека, хотя, честно говоря, информации было более чем достаточно. Вот. И после этих событий она продолжает э, добавляться, добавляться и добавляться. Так вот, он э, предложил проехать к нему э, на съемную квартиру, передать еще какие-то документы и материалы. Э, переночевал на квартире у одного из наших бойцов в городе Счастье. Утром мы выехали, вот, спокойно, мирно проследовали до города Киева. По пути проезжали множество блокпостов с милицией. То есть, опять же, ни на одном он не сделал попытки заявить, что он здесь похищен, что ему нужна помощь и так далее. Обедали там, в ресторане по дороге на трассе. Он как бы, с аппетитом употреблял коньяк, снимал стресс. Вот, ну, у нас не было причины мешать человеку, выбравшемуся из-под обстрела, лечить нервы. Вот. Сколько айдаревцев было? А, двое, двое. Вы и ваш коллега, который сейчас да. в госпитале, да? Он не в госпитале, он а, занимается своим здоровьем, ближе, ближе к расположению части. Да. То есть он был побитый тогда? Ну, скажем так, он а, получил сотрясение мозга, вот, и еще более глубокое Моральное потрясение, когда узнал, что защитников Родины могут задержать при исполнении ими своих обязанностей. Ну, поэтому сейчас, к сожалению, за него рассказываю эту ситуацию я. Так вот, уже в Киеве возле его дома нас задержало целое, там было несколько групп. Там был и Сокол, и УБОП, в общем... Это было довольно лестно даже для нас привлечь такое количество двух хайдаревцев, да? Да. Вот, после чего нас задержали, да, вот было возбуждено уголовное дело по факту незаконного лишения свободы. Вот. Э, к счастью, это дело успело получить э, широкий общественный резонанс, поэтому как бы, там в кратчайшие сроки нам и э, предъявили подозрения, и ночью, в три часа ночи состоялся суд вот, в лучших традициях старых времен. Да, ничный суд, я уже такого не пригадаю. Это, мне кажется, самое для вас было. Ну, опять же, это все дело э, лишняя вещь, которая говорит о том, что в этом деле не все так просто. Вот. Суд избрал меру пресечения залог. Вот. Залог нам с помощью там, друзей, народа Украины, некоторых политических сил удалось собрать. Мы его внесли. Вот. Теперь следствие продолжается по нашему делу. Вот. Ну, посмотрим, что будет дальше. Вы фигуруете как подозревание там? Да. Подозревание у? в незаконном лишении свободы. Угу. Uh -huh. Що зараз з малешем? Де він? Ну, ніхто не знає. Як ви бачили його в останнє, вот опишіть. Ну, в останній раз, коли я його виділа, це було на місці нашого затримання, возле его возле его так званого дому. Вот, хотя, ну, насколько я слышал, квартира была абсолютно нежилая. Вот, есть вероятность, что это была ну, там, явочная квартира МВД, на которую его попросили нас пригласить. Як в пастку? Ну, может быть и так. Вот. После этого ну, его никто не видел. Вот. Говорили, что кто-то говорил, что он в прокуратуре, кто-то говорил, что он в СБУ. Вот. По неофициальной информации, его телефон осветился и в Кременчуге, и в Полтавской области, и в Днепропетровске. То есть, в принципе, ну, Задержано, судя по всьому не було. Тобто, за вашими даними, він не перебуває ні під яким слідством, нічого. Ну, всі це отрицають. Чи підтвердилася ваша інформація, чи, скажімо так, ваша гіпотеза про те, що він, ваше підозрює, тому що він допомагав, допомагав сепаратистам? Чи підтвердили ви її, там, не знаю, там, з у спілкуванні з міліціонерами, з Міністерством оборони? Ну, такі вообще не з нами не... не, не поднимались. Вот. И более того, мы ведь при всей нашей безответной любви к родине, мы не СБУ, мы не МВД, мы не ведем следствие, не собираем доказательства и даже не передаем дело в суд. То есть наша роль была получить оперативную информацию, вот, пригласить товарища и обеспечить его скорейшую встречу с более компетентными людьми и органами. Что мы, в принципе, пытались сделать в силу наших скромных возможностей, поэтому выводов никаких о, о нем я сделать не могу. Вот. Желающие могут, в принципе, в интернете найти массу информации и многолетней давности, и свежей, вот, которая говорит о том, что, возможно, он был не такой хороший человек. От як нам всім хотілось би, отже, ми продовжуємо студію. Ми продовжуємо спілкуватися з гостем. У студії Андрій Ревуцький, боець батальйону Айдар. Ми згадуємо історію зовсім свіжу, яка ще триває з цим з людиною, яку вважають заступником міністра охорони здоров'я ЛНР Петро Павло Малиш. Так. Я от, як я обіцяла, покажу цей от лист. Тут можна подивитися. Від Я малиш П М. ПМ. Да? Командиру батальйону Айдар Мельничуку СП. Тобто він тут в цьому листі мали ж дає пояснення, чим він займався і. Його, його розшифровку можна знайти, тому що у нього почерк не найкращий, на жаль, але тим не менше, не, тут він дає пояснення. І, зокрема, у листі, те, що я б хотіла вказати, він сам говорить про те, що з АС Єфремовим я зустрічався нескільки разів, але ніяких денежних відносин не мав. Вот в Міністерстві здравоохрані необхідно було ввозити. Денежные средства для решения любых Вопрос. вопросов. Все оборудование э, за, закупалось у предприятия э, Энимис. Адже ну в цих поясненнях вони, вони є, вони їх можна знайти в інтернеті. У нас вони також є. ми будемо я думаю, слідство інфогромадського телебачення, будемо стерити за цією історією і детальніше вивчати персону цього Павла Малиша. Але уже зараз ми можемо сказати, що він точно співпрацював з цим міністерством охорони здоров'я. Луганської Народної Республіки, про який він пише, і те, що він зустрічався з Олександром Єфремовим, відомий персонаж, один з головних регіоналів. Що саме він з ним робив, це як розумію, що такі детальніші пояснення він мав би надати слідству. Але ну, залишається сподіватися, що він все-таки це зробив. Вот. Там, ще фігурують різні проценти, там відкатів. 10% от, да, от 7 до 10. Ну, почерк у нього него медицинский, uh -huh. особливо в это не вникали. Вот. Прилеты Богатыревые на частний самоліт, на частном самоліті и так далее. Ну, оценку этому может и должно дать, і, я надеюсь, даст кому-нибудь отдельное следствие. Uh -huh. вот. Лично, на мой взгляд, коррупция в медицине это, наверное, одно из. наиболее гнусных проявлений корруп коррупции, потому что ну, когда ты там украл два сантиметра дороги, да, или там сколько-то какого-нибудь газа или электричества, от этого редко когда страдают конкретные люди. Но в здравоохранении деньги имеют свою цену, да, и это цена с человеческой жизнью. То есть, условно говоря, там за 15 тысяч долларов можно вылечить там, средне среднестатистического тяжелобольного. Если ты украл 15 тысяч долларов на медицину, ты убил человека. Если ты украл 150, ты убил 10 человек. Вот. Поэтому мне трудно без дополнительных эмоций относиться к людям, которые связаны с коррупцией именно в этой сфере. Тут також я хотіла показати, що такий відомий луганський журналіст, блогер Сергій Іванов він описував, він писав про власне про Малиша і, і, і хочу показати його, хочу показати цю його публікацію, цю його замітку. Він зокрема вказує на те, що Вказує на те, що доктор Малиш від... доктор Малеш віддавав накази робити смертельні ін'єкції пораненим бійцям антитерористичної операції. От зараз покажу цю публікацію. Доктор Малиш наказував робити смертельні ін'єкції пораненим бійцям АТО. Тобто тут от про нього це власне цей Малеш. Ви знайомі з ним, з ним вам відомий yeah. персонаж. Та? От. І от Сергій Іванов детальніше можете про це почитати, але те, що він от, от зацитую зараз в кінці серпня, Павло Малеш зібрав у Луганську в обласній клінічній лікарні в кімнаті за кабінетом колишнього головлікаря Федора Соляника. Залишилися в місті обласній лікарні лікарів. Малишев наказав створити групу з медиків для ефтаназії патріотів і поранених полонених з військових. Військових сил України, я так розумію, збройних сил мало на увазі, не приховуючи своїх цілей, так прямо і говорив. Нібито за даними, які наводить Сергій Іванов, відмовилися медики з Луганської обласної лікарні це робити, тим не менше. Як мінімум, ці факти, викладені у публікації, заслуговують на те, щоб слідчі органи якось перевірили, що це за людина, і займалися не тільки айдарівцями, які зараз знаходяться під е, слідством, скажімо так, кримінальна справа триває. Ви вже давали свідчення? А, ну, Ми е, Було нескільки допросів на. Е, Етапі задержання предварительного следствия. Вот нас е, періодично в прокуратуру, то є слідство продовжається взагалі -то, ну, якщо по-чесному говорити, то е, ну, ви не маєте повноважень брати людину і перевозити її з одного місця в інше місце. Але хто має це робити у військових умовах і чи робиться це? Ну, смотрите, если бы это было действительно полноценное задержание, то есть с наручниками и лишением свободы, можно было бы говорить о, там, о нарушении. Да? Вот. В нашем случае, к счастью, спорен даже сам факт задержания. Да? То есть, в принципе, все было с внешней, по крайней мере, стороны достаточно добровольно да, и без лишнего принуждения. Вот, если говорить, в принципе, о... И на ту квартиру он сам вас запросил, вы же да, не сказали. Да, да. более того, он сам потом вызывал слесаря, чтобы помогли ему открыть дверь, да, и сам прил... приложил к ней некоторые усилия, насколько мне известно. Вот. А что же касается общей тенденции соблюдения там, законности и процессуальных норм в АТО, то мы имеем очень большую проблему. Проблема заключается в том, что там идет э, фактическая полноценная война с танками, артиллерией, пулеметами, многочисленными жертвами, в том числе и среди мирного населения. Но с процессуальной точки зрения этой войны как бы нет. Вот. И события, которые происходят там, пытаются судить с, с точки зрения мирного времени. Вот. А, а, и если это приобретет массовый характер, да, то есть наш случай пока единичный. Да, мы там оказались на в стыке каких-то соприкосновений интересов двух ведомств там, Министерство внутренних дел, Министерство обороны сюда добавились какие-то друзья Малышева высокопоставленные, добавились выборы да, и вот получилось то, что получилось поэтому я все-таки надеюсь, что это единичный, скажем так, эксцесс но если это, не дай бог приобретет массовый характер то мы рискуем получить полную деморализацию и небоеспособность ну, силовых структур потому что ну, если на каждого посмотреть сквозь призму как бы большую лупу уголовного кодекса, то выяснится масса нарушений. Потому что, опять же, это не война, это вот у нас там такое сложное мирное время. И может выясниться, что после каждого применения оружия нужно писать рапорт, вот, что, после, что на каждую из там, сотен э, гибелей и ранения человека нужно открывать отдельное уголовное дело, созывать средственную группу, понятых и так далее, и так далее, и так далее. А все это сейчас не делается. Более того, э, у нас извините, и Высокопоставленные люди открыто признаются о том, что у нас нарушается закон. Допустим, когда речь идет, например, об обмене пленными, которая, безусловно, очень нужная, важная вещь. Вот, и любую ценой наших ребят нужно возвращать домой. Но что такое обмен пленными в мирное время? У нас нет войны. Мы кого на кого меняем? Мы взяли уголовных преступников и отпустили их. Это незаконно, на основании чего. Или эти люди не были уголовными преступниками, да, там задержанные сепаратисты, но кем они тогда были? Потому что взяли заложников, это тоже незаконно. Поэтому отсутствие вот нормальной, нормативной базы, да, законодательной, вот выливается в такие коллизии. Вот. И... Тобто бійці української армії, які теж беруть полонених для того, щоб потім обміняти на українців, їх так само можуть як проти вас відкрити кримінальну справу і сказати, ви от захопили людину, позбавляєте її волі. Якщо ну тобто, це по суті така ж процедура. Я не хотів би озвучувати ці версії в ефірі, щоб не розстраювати бойцов української армії. все таки наш случай да, і я надіюся, що дальнішим такі преслідування не повторяються. Тобто, це но... вибіркове правосуддя. Ну, это неудачное сечение обстоятельств. Вот. Отсутствие координации между различными ведомствами, вот, есть много несостыковок. Да? Вот. Поэтому, в принципе, я надеюсь, что все таки с одной стороны, это в дальнейшем не повторится, а с другой стороны, ситуация будет приведена максимально быстрый темп, ну, сжатые сроки в норму. То есть там все-таки появятся в достаточном количестве в зоне АТО и прокуроры, и следователи, и нормальные милиционеры, потому что те оставшиеся там работники милиции, они приводят в абсолютно в меньшинстве, вот, и нельзя сказать, что они очень мотивированы. Да, то есть бывают случаи, когда просто они нам привозят задержанных. Говорят, вот разберитесь с ними. Такое то, тоже то, бывает. Мисце, мисце в милиция. да. Вот, Поэтому там есть масса вещей, которые делаются неправильно, вот а их нужно делать правильно, И я надеюсь, что к этому будет в ближайшее время предприняты серйозні шаги. А чи вважаєте ви, що пан Малеш має настільки впливові зв'язки? Ну і на стільки впливу зв'язків в Києві, що ця історія могла впротрапитися саме через його вплив? Ну, безусловно, к нему не отнеслись как к обычному там, потерявшемуся гражданину. Да, то есть там, по тем материалам уголовного дела, с которыми я был ознакомлен, там поступило заявление от жены 3 числа, уже, кстати, под вечер, когда мы заезжали в Киев, в Голосевской РОВД в 21.02, о том, что ее муж был похищен неизвестными там, в Северодонецке. Вот, хотя ну, опять же, он все время пользовался мобильным телефоном. Командиру батальона звонили из различных силовых ведомств, и всем было известно, что он путешествует с нами. Вот. Ну, это представили как похищение. Вот, заявление было сделано в 21 час 2 минуты, а уже там практически через час оперативными методами нас нашли, вот задержали и так далее. То есть, ну, явно, что э, это мероприятие было определенным образом срежиссировано. Вот. Кто этим мог воспользоваться? Ну, этим могли воспользоваться, чтобы как бы сделать из малыша жертву. Да, эти могли воспользоваться, чтобы столкнуть МВД и Министерство обороны. Эти могли воспользоваться, чтобы, в принципе, как я уже говорил, э -э деморализовать силовиков, потому что каждый теперь начнет думать, ого, они просто привезли и их уже хотят посадить, а я тут стреляю. Что же со мной тогда сделают? Вот. Поэтому это нельзя допустить, чтобы это э, ну, внесло какие-то серьезные изменения в сознании людей и в их э, моральный и патриотический дух. А, також ми показували сюжет в суботу, якщо я не помиляюся, позавчора, про те, що також бійці Айдару привезли ще чотирьох э, у супроводі. Хто ці люди? Нагадайте це. Так. Да. <клес> наступних... Ну, задержанных. Командир батальона принял решение вести уже лично сам. Если хотят задерживать, пусть задерживают меня. Угу. Вот, я уже просто подъехал на финальную часть этого мероприятия, скажем так. Насколько мне известно, там был задержан один из, опять же, бывших депутатов Луганского облсовета, который активно сотрудничал с сепаратистами, принимал участие в референдуме, призывал к расколу Украины. Вот. И а, трое бывших, как бы не связанных с ним, трое бывших сотрудников милиции ну, вот, города Луганска, которые а, вступили а, в ряды так называемой милиции, так называемой ЛНР. То есть у них были все документы ЛНРовские, вот, там, разрешение на оружие. Вот. А, более того, а, их задержали в тот момент, когда они а, везли а, расстреливать человека и по ошибке заехали на наш блокпост. Более того, они в принципе не отрицают, да, что они получили приказ э, этого чайка расстрелять. Единственное, что уточняют, что они как бы передумали и везли его спасать. Это ну, боец украинский, че це Нет, это какой-то, насколько местный гражданский человек из Луганска. А за вот. что его хотели расстрелять? Не владею этой информацией. Но, к сожалению, там такие случаи не редкость. Вот. В дальнейшем, то есть их привезли, передали в МВД. Вот. ну в дальнейшем все уже было оформлено, как бы там их задержание, с ними ведутся следственные действия, и, ну, к счастью, обошлось. В этот раз без задержання айдаровців. Тобто, цього цього разу правоохоронці вам подякували за те, що ви допомогли їм виконати їхні обов'язки. Ну, особливо благодарностей я не слышав, Вот ну не ругали на тому спасибо. Принаймні, кримінальну справу не, не завели. <су> да. А дякую вам, що ви до нас прийшли. І ще може ще щось хочете сказати на додачу. Ви казали, що є потреба у допомозі, як а, завжди. Да, так, є одна проблема, яка мене безпокоїть і час навіть. больше, чем вот это уголовное дело и так далее. А, и до а, службы в вооруженных силах я был волонтером. Вот мы помогали украинской армии. И сейчас а, есть тревожные сигналы. Вот о чем говорят мои товарищи волонтеры о том, что в связи с этим перемирием серьезно снизилась активность народа Украины вот, по помощи армии. То есть помощь практически не поступает. Я хотел бы иметь такую возможность обратиться собственно, к народу Украины и напомнить ему, что это перемирие это совершенно не конец войны. И оно постоянно нарушается. Посмотрите на события, которые происходят в Донецком аэропорту, там в городе Счастье, Дебальцево. То есть война продолжается, наши ребята гибнут. Более того, наступает зима, а это еще тяжелее, еще больше нужно теплого снаряжения, еще больше средств для волонтеров. Поэтому, пожалуйста, будьте реалистами. Если вы помогали армии, продолжайте ей помогать. Если вы не помогали армии, самое время это делать, потому что люди, которые тянули на себе эту армию полгода, они тоже не железные, у них тоже есть семьи. Может быть, самое время отложить покупку нового телефона или поход в ресторан, вот, найти ä, знакомых либо незнакомых волонтеров и все-таки поучаствовать в судьбе страны. Так. Скажіть, чи є у вас зараз багато знову говорять про те, що цей, це рішення Путіна про вивід військ, ну, відвід військ від українських кордонів з Ростовської області, що це якийсь певний маневр. За вашою інформацією, чи очікувати якоїсь гострої стадії знову і коли? Ну, Гостра стадія, насправді не перекращалась, як я вже сказав. Постійно йдуть обстріли, танкові бої і так далі. А, я... Не стратег, да, и не, не в генеральном И штабе, не Путин. Да, и не Путин, который в принципе непредсказуем, да, потому что вот все а, те, так вот, как бы, Тяжелые для нашей стороны переломные моменты в войне, да, они как раз и происходили именно из-за непредсказуемости российской стороны. Потому что ну, никто не верил, что вот так вот вагонами начнут поставлять военную технику террористам. Потом никто не верил, что смогут вести регулярные части, да, как это было по Деловайскому. Вот из-за этого никто в это не верил. Вот мы получали большие проблемы и большие потери. Поэтому сейчас не поверить в то, что могут возобновить наступление, тоже нельзя. То есть нужно быть готовым ко всему, вот, готовиться к худшему, укреплять оборону вот, и быть бдительными. Дякую вам. Андрей Ревуцкий, боец батальона «Айдар». Чи пойдете вы сейчас до администрации президента? <свык> Нет. Не підете. Добре, все одно будемо стежити. Дякую вам, що прийшли до нас в студію.